Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Рассказываю вам о своих картинах, о том, что я в них вижу, о том, как они отражаются на нашей жизни и что в них можно увидеть вообще. Сегодня представляю вам картину Вихри. Эту картину я нарисовал тоже спонтанно, так неожиданно. Долго-долго всматривался в этот образ, смотрел, что это такое, почему оно появилось. Если посмотреть издалека, можно увидеть как бы два глаза, как бы два глаза вихрей. С одной стороны можно посмотреть, что это кто-то смотрит сверху вниз, а с другой стороны можно посмотреть, что это кто-то смотрит снизу вверх. Это как у каждого человека отразится это изображение, так он и увидит. В принципе, это картина о том, что действительно мы настолько подвержены внешним влияниям, мало того, что каким-то погодным условиям, каким-то катаклизмам, так еще и каким-то историческим событиям. Как случилось с нами, вот мы жители Донбасса с 2014 года. Вот так вот крутимся в этих вихрях. Из одного вихря попадаем в другой вихрь. Вот сейчас уже полномасштабная война идет. И вот такие вот вихри закручивают как бы наши судьбы. Мне кажется, эта картина об этом. вот, картина вихри. Пока.